Приветствую, с вами политолог, кандидат философских наук Андрей Иванов. Кто мы? Кем нас считают? Каждого из нас. И главное, кем каждый из нас считает себя? Ответ на самом деле на поверхности. Как нас называют, как мы себя называем, теми мы себя и считаем. А как мы себя называем? Анализ этого может привести в самый настоящий шок. Вот об этом и поговорим. Я выскажу свои соображения на сей счет, а вы своим мнением поделитесь в комментариях. Что в словах заключена настоящая сила, способная менять реальность, знали давно. Далеко отстоящий от нас по времени Конфуций говорил про самую глубокую старину. Древние говорили с осторожностью, так как опасались, что не могут выполнить сказанное. То есть каждая фраза и каждое слово несут в себе определенный посыл. Можно сказать, энергетический заряд. Нет правды в человеке, который не в состоянии контролировать свой язык, наставлял основатель индийской нации Махатма Ганди. И, конечно, как не вспомнить знаменитые слова, с которых начинается Евангелие от Иоанна. Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Эта фраза стала вдохновением и основой для глубоких философских поисков величайших умов человечества. Еще в самом начале XII века французский философ Бернар из города Шартера, Бернар Шартский, стал разрабатывать философию имени. Он говорил, что каждой вещи не только соответствует идее вещи, как учил древнегреческий философ Платон, но эта идея выражается словом. Философией имени занимались и многие русские мыслители. Сергей Булгаков рассматривал связь между человеком и Богом именно через слово, через именование. Алексей Лосев считал, что именно именование становится причиной возникновения конкретного бытия. Вообще, изучение смысла слов и трактовки текстов стало одной из ключевых тем философии XX века. Появилось даже целое направление – герменевтика. Можно ли игнорировать тогда, что и как называется? В книге «Бытия» Ветхого Завета, рассказывающей о сотворении мира, есть такие строки. «Господь Бог образовал из земли всех животных полевых и всех птиц небесных и привел их к человеку, чтобы видеть, как он назовет их, и чтобы, как наречет человек всякую душу живую, так и было имя ей». То есть даже название зверей и птиц – это не просто условности, это проявление самого божественного провидения. Что же тогда можно сказать о словах, относящихся к описанию человека? Разве можно утверждать, что даваемые людям определения случайны и мало что значат? Теперь давайте перейдем к рассмотрению некоторых примеров описания людей из нашей повседневной жизни. Сразу скажу, что выводы могут показаться неприятными и даже пугающими, потому что слова, которые мы привыкли употреблять, не задумываясь, как вполне нормальные, несут в себе часто негативный смысл. А более того, слова, стоит помнить, программируют нас, то есть настраивают на определенное поведение. Наука об этом прямо говорит, что слова и фразы создают в мозге человека устойчивые нейронные связи, и регулярно повторяемые речевые конструкции оседают в подсознании и меняют поведение, поступки и то, как человек реагирует на происходящее вокруг. Это уже, конечно, не говоря про то, что слова напрямую влияют на наше эмоциональное и физическое состояние.
На этом, кстати, основаны технологии НЛП, так называемого нейролингвистического программирования. Да и врачам всего мира известен эффект плацебо, когда вера человека в свое выздоровление действительно помогает победить болезнь. О том, что слова напрямую связаны с подсознанием, говорит и тот факт, что наибольшее воздействие оказывают те слова, что произносятся на родном для человека языке. Вот гипотеза лингвистической относительности, так она называется, и прозванная именами двух американских лингвистов Эдварда Сапира и Бенджамина Уорфа, эта гипотеза гласит, что язык влияет на мышление и, соответственно, определяет когнитивные процессы, то есть процессы получения знаний о действительности. Вот и вдумаемся, а какие слова на русском языке мы употребляем применительно к самим себе и окружающим? Рассмотрим всего несколько примеров. Свои примеры разбора, кстати, оставляйте в комментариях. Для начала, вот как именуют нас, граждан, жителей. Вот как именуют нас, граждан и жителей страны. Какое слово употребляют? Чаще всего. Население. Прием населения осуществляется по таким-то дням и в такие часы. Жалобы населения принимаются по такому-то адресу. Но что такое население? Это некое обобщение, где от персонального, индивидуального вообще, наверное, ничего не остается. Хотя в то или иное учреждение каждый человек приходит и пишет самостоятельно. У него свои уникальные личные проблемы. Но нет, описываются все скопом. Особенно ярко звучит слово «население» в устах чиновников. В интересах населения, говорят они. Или еще выделяют какие-нибудь слои для защиты малообеспеченных групп населения. Будто вообще не подразумевается, что каждый человек рассматривается как личность. Могли бы ведь говорить группы граждан, что подразумевает неслитность разных людей. Я уж не говорю, что мало кто из ответственных лиц употребит более теплое слово «сограждане». Разве опустятся наделенные должностью до сопричастности с теми, кто должностью не обладает? Слово «население» применительно не к абстрактной статистике города или страны. Вот когда говорят население города или население такой-то страны составляет столько-то, а вот именно не абстрактно, а вот когда слово «население» применяется к проживающим здесь и сейчас согражданам, вот это слово звучит сродни слову «биомасса». Для описания выборных процессов, кстати, употребляют такое же общее и такое же безликое слово «электорат». Вот, мол, на этой территории мы решаем массу проблем, говорят ответственные лица. Ночами не спим и думаем о повышении урожайности, увеличении поголовья скота, демографии населения и настроениях электората. Для засеянных полей нужны, то есть удобрения, для ферм с животными корма, а для населения пособия и для электората привлекательные лозунги. И мы с этим уже свыклись. Когда пишут или говорят «население», то понимаем, что это про нас. А потому надо внимательно вчитываться и вслушиваться в высшую волю, что там приготовили для населения. Хотя и индивидуальные обращения тоже такие обыденные, не вызывают дискомфорта. Скажем, большевики в свое время придумали именовать всех товарищами. Мол, господ у нас больше нет, все товарищи. А откуда слова «господин» и «товарищ»?
Очевидно, что господин происходит от слова «Господь». То есть господин – это Господень человек. И, надо сказать, это намного более уважительное обращение, чем даже английское «sir», происходящее от латинского «сеньор», то есть «старший». И господин лучше слова «мистер», берущего начало от латинского «магистр», главный. То есть обращение господин – это не лицемерное возвеличивание человека ради приличия, но указание на связь человека с Богом. Но даже сегодня, когда советские порядки, казалось бы, канули в лету, обращение «господин» многими воспринимается как оскорбительное. Хотя мы же употребляем, например, другие слова, которые связаны с Богом. Например, слово «спасибо», что означает «спаси Бог». Если мы хотим кого-то отблагодарить, то есть дарить благо, то сообщаем человеку, что мы за него молимся. А приветствуем мы другого человека ведь ничем иным, как пожеланием здоровья. Потому что для нас, значит, это важно. Вот так и получается, что мы желаем человеку при встрече здравствовать, а в качестве благодарности возносим молитву. Но почему-то вот не признаем связь самого человека с Богом. Зато слово «товарищ» – это как-то ближе, да? Хотя происходит оно от тюркского слова, означающего товар. Это даже не аналог испанскому камарада, камрад, то есть сокамерник, от латинского камера. Особенно хорошо звучит, кстати, сегодня феминитив товарища. Сейчас модно употреблять феминитивы, так вот феминитив товарища – это товарка. А нужно ли пояснять происхождение слова «работа» и, соответственно, «работник»? Вот, скажем, английское слово work ближе к обозначению некого действия, усилия и в целом к труду. А вот слово «работа» употребляется на Руси только с XIV века и долгое время означало не что иное, как труд под принуждением. То есть работник – это тот, кто трудится под принуждением. Может, лучше употреблять тогда слово «сотрудник», то есть «сотрудник». Тот, кто связан общим трудом. Хотя, конечно, встает вопрос, а есть ли он общий труд? Вот в некоторых компаниях, я знаю, сегодня отделы кадров переименованы и называются отделами трудовых ресурсов. То есть люди – это просто ресурс. А вот, кстати, часто используемое нерусское слово «персонал», на мой взгляд, более уважительное, потому что происходит от английского слова person, то есть человек, или даже еще его переводят как личность. Ну и теперь самый яркий пример в нашем ряду. Слово «мужик». Изначально это было уменьшительное от слова «мужчина». То есть оно применялось применительно к детям и подросткам, которые еще не имели права голоса на вече. А вот позже слово «мужик» стало применяться к не имеющим права взрослым, то есть крепостным, холопам. В повседневности вот часто можно услышать восклицание: «Ты что, не мужик?» И за этим провоцирующим вопросом всегда кроется, что мужик что-то должен. Вот обратите внимание, всегда за словом «мужик» и вопросом «ты что, не мужик?» всегда кроется, что мужик что-то должен. То есть выполнить некую повинность, от слова «вина», повинность. А вот если человек добровольно на себя вину не принимает, то получается, что он и не мужик. И женщины в разных соцсетях оставляют ролики, что хотели бы настоящего мужика. То есть не мужчину, взрослого человека, имеющего право голоса, а именно мужика. То есть того, кто никаких прав не имеет.
еще и настоящего, кто и протестовать против своей участи не будет. Напомню, слова программируют на восприятие реальности и действия, поэтому стоит внимательнее, может быть, относиться к тому, как мы общаемся с другими людьми и как называем себя. Давайте использовать побольше добрых слов. Что вы думаете по этой теме? Поделитесь своим мнением в комментариях. А с вами был политолог, кандидат философских наук Андрей Иванов.